Так, всем привет! Сегодня мы открываем 10 ультиматовых сундуков. Нам попалось Ультимативных. Ультимативных, да. Нам попалось это в колесе удачи. Ультимативный. Представляете, сколько нам сейчас выпадет удочек? Это интересно. Сейчас, Итак, давайте. открываем. Чем короче видео, тем круче. Ого, это просто Вау. прекрасно. Сколько у тебя выпало удочек? Ты сейчас их можешь на изи прокачать. Страна чудес, вот эти вот, тем более Муски Про, Вау. Фламингаут. Ну ладно, я Всё. прокачаю это все потом.